Привет, всем, с вами Талин. Сейчас у нас сейчас 27 августа. У вас сейчас 2 сентября. Ну, надеюсь, вы не пойдете в школу. Воскресенье. Да, у вас сегодня суббота. Ну ладно, надеюсь, все-таки вы в школу не пошли. Это круто, это круто. Ну, надеюсь. А у нас сейчас... У нас сегодня день начался... Как у тебя день начался, Илья? Плохо. У меня тоже плохо. Я лежу, сплю, никого не трогаю. И начинает меня кто-то в плечо тыкать. А это, оказывается, Соня. Я угадал. Тун-тун-тун-тун. Типа, вставай. Ну, короче, там вообще. Я хотел будильник поставить на 7 часов, чтобы помыться до начала дня. Я, короче, забыл этот будильник поставить, и мне сейчас придется мыться. Мне нужно успеть где-то минут за 30. Сейчас мы позавтракали, и весь день у нас будет монтаж. Ну, не то чтобы весь день, я не хочу весь день тратить на монтаж. То есть 3 часа, надеюсь, за 3 часа мы как-то более-менее все склеим. Если... Ну, вообще 6 часов у нас, Илья, 6 часов вполне за 6 часов можно успеть. Да, за 6 часов можно. И то есть на Там кружках... нужно добавить всякие пи-пи-пи. На кружках у нас будет время, Я чтобы... не смотрела ничего. Ну ладно, я тоже не смотрела. Можно будет побиться на мяче и на палке. Я не время для ничего. А я люблю. Потому что постоянно хватаешь меня за палку, бьешь мячом. Ну, бывает. Звучало, хватаешь за палку. Тут Илья. Ну ладно. Прикинь, вот 1 час, 1 минута, прикинь. А нужно было 1 час. Господи. Повторяешь, что видео? Итак, смотрите, типа, мы сейчас смонтировали уже 2 дня съемки, которые мы сняли. Сейчас мы только монтируем. Мы уже досняли. Ну, там 1 сцена осталась с Есть Ильей. реклама «Заповедная вода». Да, смотрите, это самая богатая реклама заповедной воды. А, нет, сори, не это. Вот. Чувак, можешь экспортировать? Реклама заповедной воды, телефон 666. Я на флешку все скачаю. Супер. Короче, сейчас сколько часов время? 11:23. Просто у меня все это время перекидывались видео. Вы уже мучаетесь 2 дня, поздравляю. 3. У них 2 Это сентября. У них 2 сентября. Это видео выпустится 2 сентября. Прикинь, Арч. Взгляд в будущее. Привет из прошлого. Сейчас мы, короче, я перекидывала, прикинь, у меня перекидывалось, наверное, 2 часа. Это всего лишь час перекидывался, 2 часа. Ужас. Что тут происходит? Они решили повторить? Господи. Итак, короче, сейчас... Меня бесит наш фильм. Меня нет. Ух ты, там что, вас продают? Ух ты. Дед, да А что нет, они делают? это блин. Что? Ну, лазертек, вот, вспомнила. А что делать? Лазером стреляются друг в друга. Ух ты, прикольно. Это на 2-й смене тоже было. Я там была. Прикольно, И да. всем Правда? всосала. Нет, короче, первый раз мы... Ну, короче, Соня! Короче, Сонь, давай потом сейчас это... вместе. Короче, и... Илья, скажи, что по этому поводу? Тун-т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 ун. Блин, жалко, тут звук не слышно. Короче, самое прикольное это... Это фаербол. Так. Окей, давайте начнем с самого начала. Ну, это не самое начало. Типа фильм. Ша. Когда крутой, но нет. Илья, вы сейчас монстр. Сейчас будет вообще топчик. Тут, короче, музыка из этого Mortal Kombat. Такие выстрелы. Сейчас будет вообще самое крутое. Оу. Фаербол! Это круто, да? Чудеса монтажа.
глаза болят от света. О, господи. Серьезно. Илья, такое ощущение, как будто, знаешь, глаза вдавливают. Короче, мы промонтировали 5 часов. То есть 5 часов безвылазно. Ну окей, мы там минут... Ходили. Да, в туалет ходили, и на 15 минут мы на обед и пошли. Типа, кстати, не сказала вам утром, что у меня, типа, это... Шорты я сегодня надела. И это вы не представляете, как жестко. Ну, вообще сейчас норм, потому что солнце и прям вот так хорошо печет, и глаза тоже вдавливает. Блин, 5 часов за монтажом, 5 часов за компом. Жопа. Ну, короче, это, типа... мы домонтируем второй раунд последней финальной битвы. То есть нам осталось 3-й раунд. Понимаете, девушка в конце все портит. Весь эпик. Начинается слюнтявая романтика. Ну, у нас, знаешь, все в одном. Нудная реалистика, экшен и слюнтявая романтика. Экшен больше всего, ну, типа, классный. Да, это самое классное, наверное. Давай 3-й раунд никому не показывать, вот просто. Давай. Скажут, дайте посмотреть, типа, что-нибудь. Вот, никому не будем показывать. Да, хорошо. Потому что все уже, типа, видите, ну, бля, ну ок, ну да, все нормально. Да. Блин, а что нам не принесли? Нам сказали, типа, что принесут, и в такой еще раз момент О, сказали. трубочки со сгущенкой. Господи. Что-то я Будешь перехотела. трубочку? Я не знаю, наверное, нет. Ты Не знаю. будешь или нет? Да я не знаю, надо посмотреть на ее вид, я не увидела. Кефир, я сдохну. Я молочко попила. Данил и Это вкусно. В общем, мы сейчас будем еще монтировать, и я поставлю GoPro на зарядку. Вот. Ален, ты ебанта? А? Ты ебанта? Че? Ты ебанта? Что мы тебе снимаем? Я всех побью. Они мягкие, Илья. Да, это прикольно. Все, хватит. Пока просто. Окей. Типа смотри. Смотри, какой прикольный переход. Типа это. Ща. Это реклама с природной воды, ну ладно. Короче. Смотри, он кидает в воду. Она летит. Попадает в монстра. Монстр падает. Эпик! Мэджик. Эпик! И тут Илья, Петя мочит этого. Да, Максим! Да, Максим! Ребята, наш последний день. И темно, типа. Наш последний день в Линзе. Сейчас мы со свечками передаем послание. Ну, все, передаем послание. И свечка вот капает мне на руку, кажется, уже застыл. В общем, Класс, вон внизу капает. Классно, хочу себе воск. Ух, он как мягкий, как пластилин. Я помню, в детстве у меня, короче, вылилось очень много на руку. короче, на нее разлился воск. Вот поэтому что-то в мозг попало, у нее затвердело, Нет. поэтому она стала такая. Нет. Это шучу. Ты как воск застыл, как улиточка. Короче, у меня прям Растёр. воск на всю руку, и у меня прям, это прикольно, он прям сразу воск моментально, короче, засох. Ты что, забрала мой воск? Ладно, Да, шучу. очень приятно. Короче, сейчас мы смотрели. Соня, ты куда? Соня, ты куда? Соня, иди сюда. А! Ты горишь. Итак, короче, сейчас мы посмотрели наши фильмы, которые мы снимали. Блин, наш так... У всех серьезные такие фильмы, напряженные. У нас А вас полный просто ржач. ну да, просто ржать. И там была такая романтика, немного непонятная романтика, но Ой. было смешно, типа, привет, Петь! Типа, он такой, ой, чё? А мы еще хотели в конце, прикинь, вставить, типа, девушка зовет его гулять. Блин, девушка зовет его гулять, я девушка, типа. Олег! Помаши рукой. Не видно. Ну, ладно. Давай воск уберем, чтобы не мешало. Все, вот это вот. Наклони немножко свечку. Нет, Наклони. нет, Да почему? нет. Блин, у нас вообще весь день сегодня с Ильей мы потратили... Ой, извини. Твою ж...
Чего? Ты мне просто горячим воском прям... Очень. Ой, ну прям сначала было так горячо. Давай я резко себе сейчас намажу тоже. Страшно. Да, это на самом деле, знаешь, только... Неприятно. Да это прикольно. Жестко, да? Камила, тебе надо в страшилках сниматься. Сейчас, Гоя улыбнусь, это будет вообще жестко. Отвернись. Отвернись отсюда. Улыбнулась? Твою ж мать. Ёшки-матрешки. Кстати, у тебя сколько-нибудь воска на тебя упало? Целый палец. Короче, давайте посчитаем, сколько мы с Ильей... не угасала. Смотрите, ребят, сколько мы с 10, да, или с 10, да, начали монтировать, то есть закончили только в 9. Вы прикидываете? Все ржали. Да, я знаю, мы специально, типа, а не сильно было приторно первая часть? Ну, типа, недолго, да? Просто... Вообще класс. Ну вот, самое, конечно, крутое, это было Mortal Kombat там. Наверное, мне тоже надо взять свечку, я тупая. Короче, мы, там некоторые эффекты есть, мы просто в Paint нарисовали фаербол, нарисовали взрывы. Ну, это, знаете, в Paint. Paint и мы с Ильей — это две вещи несовместимые, так что вы понимаете, какие были фаерболы и взрывы. Так что вот, было очень классно. Типа, мы на монтаж потратили, то есть, прикиньте, с 10 до 21. Блин, 11 часов монтажа, ребята, 11 часов. Это 10-минутное видео. 11 часов 10-минутное видео. Ну там, окей, 11. Ой, волос попал. Идемте за свечкой. Ух Мне дали ты! вот такую. И тут воск тоже. Хочешь на твою руку вылить? Нет. Ну, прикольно. Прикольный огонек, такой типа кругленький. Давай Блин, поменяемся. у меня, не-не-не, у меня все Давайте трясется. Воск на камеру. Соня, Экшен. Сонь, у меня ноги трясутся В смысле? жестко, у меня трясутся ягодицы. Сонь, Попа трясется, ты вверх танцуешь. несерьезные, типа, ну прикинь, с 10 до 21, типа мы 11 часов монтировали, Пошли Соня. туда. Ну окей, не 11, давайте, в общем, 10. Фишка, но я боюсь, что сейчас огонь на меня попадет. Блин, а я боюсь, ой, я чуть не упала, я что-то споткнулась. Я боюсь, что меня не будет видно, типа, если я вот так буду себя снимать. Если меня видно, типа, свечка, я пытаюсь. А там у нас даже на гитаре играют. Смотрите, что я сказала, что я тупая, да? Нет, все знают. Шучу. Да все нормально. Сейчас я буду говорить, какие я цвета получу. Сначала прям точно такой синий-синий, потом такой более прозрачный. О чем ты? А, Зеленоватый, края такие бежево-оранжевые и верх желто-белый. о, воск полился. У меня весь Ой. воск скапливается там. Если я вот буду вот делать вот, типа, к лицу приближать вот так вот, это я убираю волосы. Там много сосисок. Да, мы будем есть сосиски? Наверное, нет. Жарить и выбрасывать. Серьезно, в смысле сосиски для того, чтобы их есть? Да, правда. У меня завтра... Да, вот так, это... Прям, это... Сегодня давай тоже что-нибудь споем. Я птицы сейчас здесь спою. Давай отойдем. Уе. Короче, вот просто отойдем. Блин, много этого воска, сейчас свечка. Давай, Соня, иди сюда. Итак, ребята, Сонь, иди. Блин, это жутко страшно. Так, ребята, Потому что, когда у меня много воска, у меня свечка начинает тухнуть. Я начинаю его выливать, и огонь с другой стороны поднимается. Смотрите, сейчас покажу. короче, ребят, Смотрите. сегодня у нас было... То есть, ту-ту-ту-ту. Я боюсь, что огонь на меня, это стрёмно. Сегодня Соня нам очень сильно помогла, потому что, типа, это... Чего я? Мы снимали, ну, понимаете, 10 часов монтировать, просто сидеть на одном месте и, блин, монтировать. А Соня подходила, рисовала мне на листочке песни в картинках, и я это угадывала. Смешно. Соня, ты молодец. Вы не представляете, как она... Блин, что так поверни, вообще ничего не видно. Вообще, прикиньте, если бы мы были на свечках в такой темноте снимали, вам же вообще ничего не видно. Здесь вам со свечкой видно. И, кстати, О, я... костер гаснет. Пошли. Я надеюсь, что вы смотрите это видео, которое я смонтировала уже в Adobe Premiere Pro. Типа, мы сегодня монтировали, мой уровень монтажки, типа, поднялся вообще очень сильно. Я научилась вставлять картинки, типа, фаербол, всякое движение, эффекты, музыка, ну, и это все в Adobe Premiere Pro. Это нечто.
То есть этот лагерь очень был продуктивный. Очень. Типа вот. Кстати, Соня, сколько у тебя кадров? 45? В смысле? А, в 65, да? Да. У меня тоже 65. Здорово. Мы сможем купить 3 предмета. Ну, я бы хотела, знаешь, купить себе... Ой, свечка. Короче, Я хотела- я ставлю будильник, мы просыпаемся в 7 часов, смотрим список и ложимся спать. Да, вообще Пошли. бата идея. Подожди, Сонь, подожди. Ух ты, это что горит? Корпус? А, это столовка. Ладно. Сонь, Да. знаешь, что Фига, ты... у тебя как сосулька. Опа! Ну, когда я воск подожгу у себя. А что ты мой воск тыришь? А? Короче, у нас Капец, совсем... это же было бессмысленно, сейчас растает, у меня свечка погаснет, я тупая. Итак, Блин. короче, ребят, у нас вкратце расскажу про фильм. Вы можете этот фильм найти на... Ну, блин, я не знаю, я лучше не буду его выпускать, потому что там меня, как, в принципе, нету. Я, типа, режиссер фильма. Я только есть в титрах. Короче, Всё. Ну, я режиссер. есть Это группа прикольно. ВК, Линза, там Красноярский, что-то там. Фестиваль, какой-то фестиваль Линза, просто набирайте. Я, может, ссылку даже оставлю в описании. Главное мне не забыть, главное мне не забыть, Сонь. Я напомню. Короче, давайте смотрите, вкратце расскажу вам про этот фильм. Типа, Мальчик и роман. ну, понятно, что мальчик-роман затронут. В общем, самое прикольное, типа, ему мерещатся монстры, а в конце он с одним из монстров начинает, типа, драться. Это в стиле Mortal Kombat. И там всякие, типа... Покажи. Смотри, у него как кровавая рука в начале. Круто. А мы... Красная свеча, она самая горячая. Ты о чем? Я помню. Ты хочешь попробовать? Нет. Вот хотя бы одну Ты, Илья, что-то пошло не так. Я тебе больше Это скажу. очень горячо, красная. короче, Белая, она вообще мягкая, а Понятно, красная можно такая. сказать, О, Господи. блин, я в детстве, короче, знаешь, на такие свечки, А там еще есть... типа стекло и внутри много воска. Вроде бы да. Вот, большая, так вот. Я из, Пиздюк. короче, из такой штуки мне там набралось А, кстати, Женя, много воска. это Женя, ребята, Я его это Женя. уронила, недавно. И я сожгу И у меня, сейчас короче, очень оператора. много воска вылилось. А это Лёша. Привет. Было больно. Так как передавать свечки это слишком просто, мы капаем воск, раскаленным воском тебе на руку. Не-не-не-не. В ответку ты мне тоже капаешь. Нет. Смотри, Лёша, Братишка! Лёша, вот, видишь, куда надо? Сука, это горячо, красная не горячая. Ладно, и, короче, типа, самое крутое это в конце, Mortal Kombat. И потом неудачные кадры. Специально капайте себе А в самом конце на черном фоне белые буквы. Спасибо за предоставление бутылки. ООО «Водовоз» в скобочках. Это... Как называется это? Святой источник. А, нет. Ну, блин, в кулер какая вода, какой марки? вода. Бедная вода. Заповедная вода, точно. Заповедная вода. Реклама заповедной воды. Йоу-йоу. Ну вот, и типа там неудачные кадры, там прикольно вообще. Вот, ну, короче, Если крутой бы у нас фильм. были неудачные кадры, это было бы быстрее. Ой, смотрите, а сейчас мы свечку берем. мне пальцы. Я чувствую, как мы с ней срастаемся. Такое ощущение, как будто мы на кладбище, Соня. Извините, конечно, за такие выпады, но... Руны горят. Блин, у меня ягодицы трясутся, Соня. Смотрите, у него руны горят. Он себе руны нарисовал. Я капаю на тебя руну. Мне кажется, Соня, мне кажется, мне придется взять свечку новую. Почему, дурачок? Это прикольно. Стоп. Блин, почему на меня не капает? Это ж Красный прикольно. очень больно, белый не очень. Что ты хочешь? Арчи, это Арчи. А.К.А. Илья. А может быть наоборот? Это тебе за опа чирик. Нет, отдай. Слушай, у меня свеча такой... Ну, блин, у меня маленькая свеча. Арчи Шрёдингер. А это Максим. Да. А завтра мы уезжаем. Ой, в свет. О, твою ж мать. Ой, Ребят, это руны, это руны. Вот, а где твоя руна пива? Где? У меня нет руны. Покажи руну пива. Не могу, она исчезла. Смотри, видишь, это челлендж. Это жопа полная. Кстати, вы едете на следующий год сюда? Ну, типа, он же не здесь. Спрашиваешь еще. Так будет же не здесь, а в другом Ну, понятно. лагере. Кстати, нам сказали, что, типа... А кто был в прошлом году? Я был первооткрывателем в прошлом году. Я был первооткрывателем. Да как ты смеешь, тварь? А слушайте, а это... А где будет фильм? В Дом кино показывать, что ли? Да, типа того. Там специальный домик есть. Серьезно, то есть не в кинозале, а в домике, да? В кинозале. А там люди будут, ну, Там типа... стулья есть. Только ваши родители, которые будут смотреть ваш шлак. Ну, у нас, типа, прикольно. Это же, ну, блин, прикольно. Тупо мем. Да.
Все, сука, я больше не могу Хорошо, капать. хорошо, что я зарядила Я камеру. больше не могу капать, смотри, что происходит. Посмотри на это. Чё происходит? Божество. Блять, Чувак. палец ебашит. Чувак, смотри, чувак. О, Большой Максим, у тебя палец. вообще топовый. Давай большой палец. У тебя вообще топовый, найсовый. Ой, Сонь, пойдем отойдем от них, Мне пожалуйста. говорят, что синий не больно. Проверим? Проверим. Я очень боюсь. Давай мне на руку. Посмотри на эту соплю и скажи, что ты думаешь. На всякий случай. Главное не кричать. Ёшки-матрёшки! Горячо? А это... Горячо? На, все, классно. Не отдирай. Давай еще, просто это моя свечка на меня капнула. А мне точно синий не больно. Знаешь, сначала как будто вода, потом горячо, типа как будто ты кипятком ошварился, а потом это все меньше, и так прикольно, знаете, прям вот, когда с мороза домой заходишь и типа прям у тебя такие пупырышки идут по рукам. Мне кажется, надо Теперь закончить. на камеру заливаем. Экшен! Вот мне нужен экшен. Не надо. Горячо? Терпи, господи. Как тебе не ждет красный? Ну ладно, окей, все нормально. Типа, не надо мне больше капать. А себе что-то не капаешь. Я боюсь. Да, это очень. нормально, смотри. Это знаешь, типа ты капаешь сначала как вода, потом такой, знаешь, как будто ты кипяток включил случайно. А потом все, давай, попробуй. Я попробую одну каплю. Обещаю. Я сначала все вылью, чтобы маленькая капелька мне капнула. Че? А это Катя. Короче, мы друг другу капаем, только, правда, по чуть-чуть. Что, Давайте я горячо? хочу с вами, давай не будем мениться тупо, там, типа, желание. Ну, вы очень смешные, я и рада. Нет, Что, боишься? эта штука больная. Синий не больно, красный больно. Она Хочешь красный? Нет! Кстати, а когда мы будем пожелания говорить друг другу, типа... Сонь, накапай мне. Да у меня уже свечка сгорит, Сонь, капни. Блин, не больно. Сонь, ты а есть можно вот. самому выбрать? Стой, где А, нет, ну блин. капай, где А нет. кому пожелания давать? Большой палец. Вот склейка большого пальца. Все было хорошо, ты такая, чтобы ты оставалась такой позитивной, и такой... Что я говорила? Опа, чирик! Что, что такой разговор, ты типа смешно такая, разговор. Чего? Ну что ты говоришь? Что? Да, вот так вот, прикиньте. У нас, короче, за это время... Убери! Не, она тухнет. Ну, блин, я его полностью сдул. Короче, мы такие ночью, О, спасибо. разговариваем такие, разговариваем, такой, Алина вроде бы спит, такая, что? Серьезно? И мы такие, чего? Какого фига? Это у нас за это время зародилось несколько... Ну, типа, знаете, не то, что некоторые мемчики были, например, что? Ну, помните, это вы рассказали, да? Это просто... Мы такие лежим. Одна девочка у нас... Подожди. Я воз грею. Не надо. У нас одна девочка разговаривает по телефону, и что-то остальные девочки общаются с ней. И типа, они что-то говорят, и я такая резко... Я такая резко на кровати поднимаюсь, такая, что? Обалденно. Да возьми, смотри, сколько у него воска. Возьми весь воск тупо. Да меня И, такая... короче, тебе Итак, то же самое желаю. чтобы да, всё еще это я было каждый раз, когда прекрасно. типа захожу, было вообще вчера почти целый день, такая, захожу в маске какого-то там непонятного крипера, что, ну не крипера, а этого, красного с красными полосками. Ой, черного с красными полосками на глазами. И типа с автоматом нерв захожу и типа говорю, опа, чирик! Нет, ты начинаешь такая врываешься, мы такие, блин! Это Так, было мне жестко. кажется, Катя там вообще одна напугалась. Я выливала воск. Короче, сейчас я... выливала воск, и в Подожди. итоге вылилось все на мою руку. Круто. Сейчас я закончу, потому что, типа, я хочу вот этот весь воск оторвать. Продолжу где-то... Я Ну, давай заснимем, Блин, как я его рвёт. Давай. 15,5 минут снимаю. Окей, ну, потом... Мы такие, знаете, хотелось такой, знаешь, берешь какую-то тумбочку, кидаешь ее, изыди нечисть. Серьезно, типа, я пугала, я хоть Ты прям как-то при скрашивала. камере- Ты прям при камере все убери. Помочь? Ай. Вам всего хорошего, а то тут холодно, я костру. Не хочу при камере. О, все, сейчас. Я тоже Короче, встретимся чуть попозже, а то 16 минут уже снимаем. что? В общем, я сделала из своей руки подсвечник. Вот. Мне дали новую свечку, там у меня вообще прогорело, там появилась в свечке дырка. А там еще есть, дают. Не знаю, я Ире сказала, что у меня та прогорела, и она мне новую дала. Типа, давайте новую, я такая, давайте. Прикольно. А я могу лопнуть вот эту штучку. Чпок. Ух ты ж. Лопнул. Скажи, когда будет горячо? Горячо? Нет, Горячо? нет, Я сильно не буду продавать. Горячо? нет, Горячо? нет, Горячо? нет.
Все руками в воске, капец. Понимаешь, если руку обмазать в воске и огонь подставлять, ты просто не будешь чувствовать, что вы делаете. Ай! В воске что-то гусничка вылазит. Где? Во-во-во, из Сони вылезла гусеница. Типа, надеюсь... Давай я на твою руку налью воска и потом Давай. подожгу. Налей вот здесь, вот где ладонь, короче. Давай палец большой. Давай. Ой. Прикольно. Кайф. Сейчас Знаете, у меня не прогорело, еще подожди. знаете, я правда думала, что типа воском это больно, а тут просто, знаете, как будто Надо ты... смотря еще какой там, они же разные, знаешь. Просто, знаете, типа, Капец. сначала... И потом, тебя кто смотрит, говоришь? Кто меня смотрит? Ну, кто тебя смотрит? У тебя же есть подписчики? Да. Ну, я не знаю моих подписчиков. Ну, меня смотрит Юля Сальникова, точно я знаю. Юля, если ты меня сейчас слышишь, хай. Бедная Юля. Почему? Она смотрит, как я поджигаю тебе руку. Юля, держись! А вот тут больно было. А, ну все, теперь не больно. Знаете, типа, такое так прикольно, типа, это... Мы не ангел. О, смотрите, черный. Твой... Да, давайте. Кто это сказал? Олег? А, Олег, все, мы давай. видим сиськи, я выключаюсь. Пока. Ну-ка, Как подожди. думаешь, что меня будет видно? Давай мне старт. На старт, няня, марш. Стой. Медленно, давай. Раз, два, три. Она сгорела. Вообще не горячо. Как думаешь, что меня видно, мое лицо, да? Типа на камере интересно, будет видно или Сейчас, нет? погодь. Да. Ну, надеюсь. Сисечка, это было, знаешь, испытание. Поставь сисечку на огонь и сними, и переверни. Но зато мы получили вкусную сисечку. Да. Она до сих пор горячая у тебя? Да. Поверни. Подожди. И прям очень вкусная, Сонь. А, это просто... У меня были такие же пятна, я думала, что это грязь. Господи. Это она просто от того, что это немножко сгорела. Ну-ка, я все переверну, постараюсь. Раз, два. Блин! Что? А. Мальчик. Цель всей... А, Леша, извини. Цель всей жизни Сони — это перевернуть ту сосиску. Да, Можешь, пожалуйста, отойди? Она еще не поджарилась, ну, как бы. А, ну ок. Просто, понимаешь, я до этого пыталась перевернуть, она у меня упала в грязь. Мне надо порез. Вот я про то же. Короче, лучше начать снимать в корпусе потом. Я тебе больше скажу, я ни разу в жизни не ела поджаренные зефирки, вообще никакие. И тоже. Леша. Да я и в жизни, в принципе, зефирки редко ем. Надеюсь, меня прям вот... Ну, меня Окей, видно стартуй, я хорошо. забираю сосиску. Давай. Раз, два... Го! Жари. Палку не горячо. Это ее. Ну да. Ладно. Ну, начнем снимать в корпусе, короче. Вот. Салют! Надеюсь, вам видно, ребят. Прикольно. И главное, это не вся орбита сделала, а именно у нас один пацан, ну, взрослый, наслаждатый, топ. Натландия топ. Короче, сейчас сколько? 0. Короче, 12 часов. И, блин, еще у нас свет включен. Обычно мы же в 12 уже выключили свет, все. Уже вообще-то 10 минут. Ну да, некоторые свет в 12, но некоторые нет. И типа сейчас я перекинула фильм на флешку. Первый раз в жизни, короче, Че? первый раз в жизни заснула это в лагере на первой смене. Мы заснули все разом в 4 часа утра. Почему в 4 часа утра заснули? Ну, потому что сначала, скажу, дискотека у нас была до 00 с чем-то, потом мы пошли, нам долго фильм настраивали, мы еще несколько часов фильм смотрели, потом еще разлеглись по кроватям, когда пришли, и разговаривали долго. Ясно. Что же делать ночью? Конечно, сидеть и играть в Майнкрафт. Знаешь, короче, у нас было это, в Ирландии газета, и у меня брали интервью, и меня спросили, типа, что вы делаете ночью после отбоя? Я такая, типа, мы как бы спим. Типа, я такая, что за вопросы, господи? В смысле, зачем? Что вы Да. там делаете? Итак, Майнкрафт. следующий репортаж мы проведем в час ночи. Ждем, ребята, ждем.
На этом все. Соня. Скажи, уже час ночи. В общем, я решила не снимать, просто начать новое снимать. А что мы вообще до 4, что ли, не будем спать? До 4 мы все равно не продержим. Может, все-таки на боковую? Не сейчас. Короче, все.